выше этой палки, значит. А палка где-то примерно 6 метров. Давайте ведьму какую-нибудь туда запихнем. Ну я тебе говорю, там сейчас пожарный приедет. Слушай, может быть, твою кофточку берем, пока не сложно. А, слушай, точно. Да ладно, дай мне. Ну это же жесть. А вот мы решили шашлычок поделать. Кирилл очень любит сжечь костры, он мне сказал сегодня. Да? Ну, не Я так люблю сжечь костры. А ты такие не любишь? А что ж такие не любишь? Вот это греет-то, а. Слушай, пиздец.